Добрый вечер. В эфире у нас вновь сказки у камина. Мы продолжаем читать сказку «Маленький принц». Мы остановились на 10 главе, и я продолжаю. Устраивайтесь поудобнее, запасайтесь чаем, пледиком и хорошим настроением. Приятного прослушивания. Ближе всего к планете Маленького принца были астероиды 325, 326, 327, 328, 329 и 330. Вот он и решил для начала посетить их. Надо же найти себе занятие, да и поучиться чему-нибудь. На первом астероиде жил король. Облаченный в пурпур и горностай, он восседал на троне, очень простом и все же величественном. «А, вот и подданный!» – воскликнул король, увидав маленького принца. «Как же он меня узнал?» – подумал маленький принц. «Ведь он видит меня в первый раз». Он не знал, что короли смотрят на мир очень упрощенно. Для них все люди – подданные. «Подойди, я хочу тебя рассмотреть», – сказал король, ужасно гордый тем, что он может быть для кого-то королем. Маленький принц оглянулся, нельзя ли где-нибудь сесть. Но великолепная горностаевая мантия покрывала всю планету. Пришлось стоять, а он так устал. И вдруг он зевнул. «Этикет не разрешает зевать в присутствии монарха», — сказал король. «Я запрещаю тебе зевать». «Я нечаянно», — ответил маленький принц, очень смущенный. «Я долго был в пути и совсем не спал». «Ну, тогда я повелеваю тебе зевать», — сказал король. «Многие годы я не видел, чтобы кто-нибудь зевал. Мне это даже любопытно. Итак, зевай. Таков мой приказ». «Но я робею. Я больше не могу», — вымолвил маленький принц и густо покраснел. Тогда я повелеваю тебе то зевать, то...» Король запутался и, кажется, даже немного рассердился. Ведь для короля самое важное, чтобы ему повиновались беспрекословно. Непокорства он бы не потерпел. Это был абсолютный монарх. Но он был очень добр, а потому отдавал только разумные приказания. «Если я повелю своему генералу обернуться морской чайкой, — говаривал он, — и если генерал не выполнит приказа, это будет не его вина, а моя». «Можно мне сесть?» — робко спросил маленький принц. «Повелеваю, сядь», — отвечал король и величественно подобрал одну полу своей горностаевой мантии. Но маленький принц недоумевал. Планетка такая крохотная, где же тут царствовать? «Ваше Величество, — начал он, — позвольте вас спросить». «Повелеваю, спрашивай», — поспешно сказал король. «Ваше Величество, где же ваше королевство?» «Везде», — просто ответил король. «Везде?» Король повел рукой, скромно указывая на свою планету, а также и на другие планеты и на звезды. «И все это ваше?» — переспросил маленький принц. «Да», — отвечал король, ибо он был поистине полновластный монарх и не знал никаких пределов и ограничений. «И звезды вам повинуются?» — спросил маленький принц. «Ну, конечно», — отвечал король, — «звезды повинуются мгновенно, и я не терплю непослушания». Маленький принц был восхищен. Вот бы ему такое могущество! Он бы тогда любовался закатом не 44 раза в день, а 72, а то и 100, и 200 раз. И при этом даже не приходилось бы передвигать стул с места на место. Тут он снова загрустил, вспоминая свою покинутую планету, и, набравшись храбрости, попросил короля. «Мне хочется поглядеть на заход солнца. Пожалуйста, сделайте милость, повелите солнцу закатиться». Если я прихожу к какому-нибудь генералу порхать бабочкой с цветка на цветок, или сочинить трагедию, или обернуться морской чайкой, генерал не выполнит приказа, кто будет в этом виноват? Он или я? «Вы, Ваше Величество», — ни минуты не колеблясь, ответил маленький принц. «Совершенно верно», — подтвердил король. «С каждого надо спрашивать то, что он может дать. Власть прежде всего должна быть разумной. Если ты повелишь своему народу броситься в море, он устроит революцию. Я имею право требовать послушания, потому что веления мои разумны». «А как же заход солнца?» — напомнил маленький принц.
Раз о чем-нибудь спросив, он уже не отступался, пока не получал ответа. «Будет тебе и заход солнца. Я потребую, чтобы солнце зашло. Но сперва дождусь благоприятных условий, ибо в этом и состоит мудрость правителя». «А когда условия будут благоприятные?» – осведомился маленький принц. Ответил король, листая толстый календарь. «Это будет сегодня. Это будет в 7 часов 40 минут вечера. И тогда ты увидишь, как точно исполнится мое повеление». Маленький принц зевнул. Жаль, что тут не поглядишь на заход солнца, когда хочется. И, по правде говоря, ему уже стало скучновато. «Мне пора», — сказал он королю. «Больше мне здесь нечего делать». «Останься», — сказал король. Он был очень горд тем, что у него нашелся подданный, и не хотел с ним расставаться. «Останься, я назначу тебя министром». «Министром чего?» «Ну, правосудие». «Но ведь здесь некого судить». «Как знать», — возразил король. «Я еще не осмотрел всего моего королевства. Я очень стар, для кареты у меня нет места, а ходить пешком тут утомительно». Маленький принц наклонился и еще раз заглянул на другую сторону планеты. «Но я уже посмотрел», — воскликнул он. «Там тоже никого нет». «Тогда суди сам себя», — сказал король. «Это ведь самое трудное. Себя судить куда труднее, чем других. Если ты сумеешь правильно судить себя, значит, ты поистине мудр». «Сам себя я могу судить где угодно», — сказал маленький принц. «Для этого мне незачем оставаться у вас». Сказал король. «Мне кажется, где-то на моей планете живет старая крыса. Я слышу, как она скребется по ночам. Ты мог бы судить эту старую крысу? Время от времени приговаривая ее к смертной казни. От тебя будет зависеть ее жизнь. Но потом каждый раз надо будет ее помиловать. Надо беречь старую крысу, она ведь у нас одна». «Не люблю я выносить смертные приговоры», — сказал маленький принц. «И вообще мне пора». «Нет, не пора», — возразил король. Маленький принц уже совсем собрался в дорогу, но ему не хотелось огорчать старого монарха. «Если вашему величеству угодно, чтобы ваши повеления беспрекословно исполнялись, — сказал он, — вы могли бы отдать мне благоразумное приказание. Например, повелите мне пуститься в путь, не мешкая ни минуты. Мне кажется, условия для этого самые, что ни на есть, благоприятные». Король не отвечал, и маленький принц немного помедлил в нерешимости. Потом вздохнул и отправился в путь. «Назначаю тебя послом!» – поспешно крикнул вдогонку ему король. И вид у него был при этом такой, точно он не потерпел бы никаких возражений. «Странный народ эти взрослые», – сказал сам себе маленький принц, продолжая путь. На второй планете жил честолюбец. «О, вот и почитатель явился!» — воскликнул он, еще издали завидев маленького принца. «Ведь тщеславные люди воображают, что все ими восхищаются». «Добрый день», — сказал маленький принц. «Какая у вас забавная шляпа!» «Это чтобы раскланиваться», — объяснил честолюбец. «Чтобы раскланиваться, когда меня приветствуют. К несчастью, сюда никто не заглядывает». «Вот как?» — промолвил маленький принц. Он ничего не понял. «Похлопай-ка в ладоши», — сказал ему честолюбец. Маленький принц захлопал в ладоши. Честолюбец приподнял шляпу и скромно раскланялся. «А здесь веселее, чем у старого короля», — подумал маленький принц и опять стал хлопать в ладоши. А честолюбец опять стал раскланиваться, снимая шляпу. Так 5 минут подряд повторялось одно и то же, и маленькому принцу это наскучило. «А что надо сделать, чтобы шляпа упала?» – спросил он. Но честолюбец не слышал. Тщеславные люди глухи ко всему, кроме похвал. «Ты правда мой восторженный почитатель?» – спросил он маленького принца. «А как это почитать?» «Почитать значит признавать, что на этой планете я всех красивее, всех наряднее, всех богаче и, конечно же, всех умней». «Да ведь на этой планете больше и нет никого». «Ну, доставь мне удовольствие. Все равно восхищайся мною». «Я восхищаюсь», — сказал маленький принц, слегка пожав плечами. «Но какая тебе от этого радость?»
и он сбежал от честолюбца. Право же, взрослые очень странные люди. Только и подумал он, пускаясь в путь. На следующей планете жил пьяница. Маленький принц пробыл у него совсем недолго, но стало ему после этого очень невесело. Когда он явился на эту планету, пьяница молча сидел, уставясь на полчища бутылок, пустых и полных. «Что это ты делаешь?» – спросил маленький принц. «Пью», – мрачно ответил пьяница. «Зачем?» «Чтобы забыть». «О чем забыть?» – спросил маленький принц. Ему стало даже жаль пьяницу. «Хочу забыть, что мне совестно», – признался пьяница и повесил голову. «Отчего же тебе совестно?» – спросил маленький принц. Ему очень хотелось помочь бедняге. «Совестно пить», – объяснил пьяница. И больше от него нельзя было добиться ни слова. И маленький принц отправился дальше, растерянный и недоумевающий. «Да, право же, взрослые очень-очень странный народ», – подумал он, продолжая путь. Четвертая планета принадлежала деловому человеку. Он был так занят, что при появлении маленького принца даже головы не поднял. «Добрый день», – сказал ему маленький принц. «Ваша сигарета погасла». 3 до 2 – 5, 5 до 7 – 12, 12 до 3 – 15. Добрый день, 15 до 7 – 22, 22 до 6 – 28. Некогда спичкой чиркнуть. 26 до 5 – 31. Уф, итого стало быть 501 миллион 622 тысячи 731. 500 миллионов чего? А, ты еще здесь? 500 миллионов, уж не знаю чего, у меня столько работы. Я человек серьезный, мне не до болтовни. 2 до 5 – 7. 500 миллионов чего? Повторил маленький принц. Спросив о чем-нибудь, он не отступался, пока не получал ответа. Деловой человек поднял голову. Уже 54 года я живу на этой планете, и за все время мне мешали только 3 раза. В первый раз, 22 года тому назад, ко мне откуда-то залетел майский жук. Он поднял ужасный шум, и я тогда сделал 4 ошибки в сложении. Во второй раз, 11 лет тому назад, у меня был приступ ревматизма от сидячего образа жизни. Мне разгуливать некогда, я человек серьезный. Третий раз, вот он. И так стало быть 500 миллионов. Миллионов чего? Деловой человек понял, что надо ответить, а то не будет ему покоя. 500 миллионов этих маленьких штучек, которые иногда видны в воздухе. Это что же, мухи? Да нет же, такие маленькие, блестящие. Пчелы? Да нет же, такие маленькие золотые. Всякий лентяй, как посмотрит на них, так размечтается. А я человек серьезный, мне мечтать некогда. А, звезды. Вот-вот, звезды. 500 миллионов звезд? Что ж ты с ними со всеми делаешь? 501 миллион 622 тысячи 731. Я человек серьезный, я люблю точность. Что же ты делаешь со всеми этими звездами? Что делаю? Да. Ничего не делаю, я ими владею. Владеешь звездами? Да. Но я уже видел короля, который... Короли ничем не владеют, они только царствуют, это совсем не одно и то же. А для чего тебе владеть звездами? Чтобы быть богатым. А для чего быть богатым? Чтобы покупать еще новые звезды, если их кто-нибудь откроет. Он рассуждает почти как тот пьяница, подумал маленький принц. И стал спрашивать дальше. А как можно владеть звездами? Звезды чьи? Ворчливо спросил делец. Не знаю, ничьи. Значит, мои, потому что я первый до этого додумался. И этого довольно? Ну, конечно. Если ты найдешь алмаз, у которого нет хозяина, значит, он твой. Если ты найдешь остров, у которого нет хозяина, он твой. Если тебе первому придет в голову какая-нибудь идея, ты берешь на нее патент. Она твоя. Я владею звездами, потому что до меня никто не догадался ими завладеть. Вот это верно, сказал маленький принц. А что же ты с ними делаешь? Распоряжаюсь ими, ответил делец. Считаю их и пересчитываю. Это очень трудно, но я человек серьезный. Однако маленькому принцу этого было мало. Если у меня есть шелковый платок,
«Я могу повязать его вокруг шеи и унести с собой», — сказал он. «Если у меня есть цветок, я могу его сорвать и унести с собой. А ты ведь не можешь забрать звезды». «Нет, но я могу положить их в банк». «Как это?» «А так, пишу на бумажке, сколько у меня звезд. Потом кладу эту бумажку в ящик и запираю его на ключ. И все. Этого довольно». «Забавно», — подумал маленький принц. «И даже поэтично. Но не так уж это серьезно». Что серьезно, а что не серьезно, это маленький принц понимал по-своему, совсем не так, как взрослые. «У меня есть цветок», — сказал он, — «и я каждое утро его поливаю. У меня есть 3 вулкана. Я каждую неделю их прочищаю. Все 3 прочищаю, и потухший тоже. Мало ли что может случиться. И моим вулканам, и моему цветку полезно, что я ими владею. А звездам от тебя нет никакой пользы». Деловой человек открыл было рот, но так и не нашелся, что ответить. И маленький принц отправился дальше. «Нет, взрослые и правда поразительный народ», – простодушно говорил он себе, продолжая путь. На этом все. Спасибо вам за внимание и увидимся завтра.